Москвиленко. Роман Москвиленко, встречаю Романа. Всем добрый вечер. Очень приятно, что у нас такая камерная атмосфера. Больше люблю читать на кухнях, мне так удобнее. Звабливе щастя. Наразі без нього якось і не купити, не вкрасти, не виміряти якість. Звабливе і зрадлива завжди підкинула, не спіймала, в крові, у жилах без правди, поживи та сенсу мало. Така ось вона радість, мов діжка без дна, прикро. Якби ж не моя косолапість, спіймав би, та ми звикли. Ми звикли лише дзвінками підтримувати єдність. Та вірші, що ми читали, впадали у душ ємність, впадали у душ діжку і з щастям волали на поміч. Блукатиму я пішки, може вони десь поруч. Почув діалог дивних двох. Він каже, якби ж то я знав, що сховано стільки в тобі, і демонів, легіони, і янголів небозводи, я йшов би з тобою всі дні, до краю у інші світи. А вона подивилась на схід, обличчям до нього проти, і тихо сказала, то йди. Ніхто і не чинить спротиву. Дякую. Пугали нас довгое время концами света. Раз за разом, раз за разом. А консервы уже не успевали съедаться. И гречка уже лежала наверняка. И вот в один из таких вот пиков спросили меня, что я об этом всем думаю. И так вот выразилось. Хотя скорее как описание некой иллюстрации. Это еще не конец света. Такое бывало когда-то. И где-то песня еще не песня, не спета. И это еще не конец света. Кран не закручен, не заперта дверь. Текст не разучен, не загнан зверь. Еще не утих ветер, метлой не сметен пепел. Кто слезы еще не вытер, тот вспышкой слепой светил. Спасибо. До низменности опуститься просто и быстро до безобразия, просто всего себя выскрести. Пишите мне в письмах вопросы. Иду я ко дну безбоязненно. Боязничать тоже звонко и просто, когда сам себе жаришь тосты, когда сам себе стираешь шторы и сам разбиваешь несущие стены, опоры, колонны, сосуды и вены. Героем дешевой поэмы, мышью в стогу
серый. Жаль, на тебя мела не хватит, ты чертишь небо. Легкой рукой слепо, справа налево, и слепок ботинок пыльных оставишь. Может быть, даже отмоешь, когда себе тост дожаришь, и если потом вспомнишь. Часть вторая. Любовь до гроба не доведет. Кто ищет, тот точно чего-то найдет. Прыг, скок, чип, кот. Уже который год вдох. Перепачканные карты неба звездно. Во все больше мы из ваты, не из парты. Мы сладки и горьковаты, только сахар кроша. Любовь до гроба, желай и будет. Кому все это, люди? Спасибо. Сьогодні любити людей, як життєво примушене вміння. Показником міцних стосунків є душ і щоденне гоління. Це чай з ванільним смаком та кава на спільній полиці. Це стимул не будь мудаком та чхати на ордрібниці. Це вірші, забиті в шухляді, як запах та смак сьогодення. Сорочка в губній помаді. Джерело добрянкового натхнення. Создай натяжение нити между нами. Рождение радуги сыщем и место. Мужчине и женщине под парусами любви всемогущей открыты дороги. И ты меня каждый ведешь без оглядки. Эдемские пущи заманчивы многим. Не думаю, дважды расстанемся вряд ли. Спасибо. Первые две строки были «Возьми меня за руку сильно и резко». Они были на другом листке. Твои поцелуи слаще табачного дыма в сохнущей полости напрочь отвесшего рта. Мои волосы будут хоть вечно стоять дыбом, не щадя ни спины, ни шеи, ни живота. Ты не многословна, а это уже победа. Слово еще вдохновляет сильнее пороха. Мы альфа с омегой и точно никак не бета. В нашем древе вечно останется шелковым шарфом. Сблидли контури биті вікна. Ці будівлі не буде домом. Перевтілься або ж зникне. Перед ним проміжні. Перепони. На долонях доволі дивні, незнайомі, значущі знаки. У криниці транскрипції нині не знайти їх, не розпізнати. І знову з нуля брати старти. Крок спіралі також є колом. Варто мрії на варті стати, то й мета не лишиться голова. Однажды я как-то подумал, что застрял. Обычно, когда меня спрашивали где-то, я отвечал, ну там, где я есть. Ну вот,
Завтра, может быть, в другом месте. Я так чувствовал, вот, больше живым себя, чем до, чем оказалось после. Понял, что вот, ну, это обычно люди называют осел, но нет, люди не оседают, люди вырастают. Поэтому мы вырастаем. Птиц диких стаи не про нас. Корни пустим с дороги в мгновение ока, но мастерски скрытно от глаз. Мы вырастаем в оконные рамы, в эти петли и ставни, в пейзажи, нанося обоюдно раны. Мы вырастаем друг друга заживо. Спасибо. Из той же оперы приблизительно стихотворению. Это когда ты врос, потом куда-то спутешествовал, а потом снова такой думаешь, блин, ехать назад, неохота или охота. И такие смешанные чувства с этим всем связаны. Да здравствует прежнее, да упокоится прошлое, сохнется сок в порошок. Не пойму, то ли в кайф, то ли тошно мне, то ли в кровь мне, а то ли в висок. Спасибо. Все присутствующие знают, что такое канифоль. Нет, нет, нет. Это неправильно. Вова, ты можешь объяснить, что такое канифоль? Канифоль — это смятка, желтая, пляска. Паяты. Вот это ключевое слово. Зможу я розчинитися серед матерії сказу. Божевілля то боля богів, то ж все нормально, бо кожен так хоче свою персональну казку, нетлінну і білу, наче під шаром емалі. Не певен, що точно співпали всі сенси та факти, зустрілись в одній голові незнайомі півкулі. Одразу і усе, навіть захід та схід поєднати. Розтерту межу можна впоперек втрети, лікує. Колись навесні буде тепло та зелено, свято. Наразі ж, мій Бог, телевізор з одним каналом. Бо зламаний пульт, і лишається тільки паяти. Паяю, паяю, і все. Каніфолю, мамо! Дякую. І що-небудь хороше. Я хочу, щоб холодно в кімнаті було тільки в неділю. В ніч із суботи ближче до ранку, щоб ти із теплого ліжка йти не хотіла, і мої теплі ноги не знали підлоги. Принесу тобі їжі і кави у ліжко. Для мене вже звичні твої забаганки. Солива та ніжна. Повличеш до себе, лечу, мов на крилах я, на допомогу. Спасибо вам за внимание.